Все, ребят, загадываем желание, мы поднимаемся. Раз, два, три. Швейцарии, Дании, Бельгии, Голландии в мире хайкальной низменности. Северная часть озера. За решеткой бы сейчас посмотреть что-нибудь. Твоя реакция, когда увидел мост? Рок. А где ваша отель? Так, у нас есть примерно 7 минут на фотографирование, ясно? Выше, Оба! ясно? Здравствуйте, у вас хороший фотоаппарат? Да, нормально. Да? А можете сфотографировать, пожалуйста? Конечно. Что, может, наверх? Там меньше народу. Да. Вам что нельзя? Леха. Знакомьтесь, это Леха. А там мост. Сейчас бы селфи фотать. Сандал! Всем привет, мы, короче, возле моста. Пошли туда, что-то покажу я вам мост. Ага. Так и быть, я вам покажу мост. Вон мост, короче, снимаю. Это мост. Да, это мост. О, это мост. Тут есть такой мост, а у меня нет такого моста, да? Да. 13-й, быстрей! Девушки стоя. 4. Владивосток! А теперь... Это администрация. I'm searching and praying and hoping for something. I know I'm gonna see it. I know that it's coming, Lord. Lord. Мы хотели попасть в Питер, но приехали в Владивосток, но тут как в Питере. But what do you do when there's no place to turn? I have no one, I'm lonely. My bridges have burnt down, Lord. Вау. Lord. Где сандал? Не знаю. Вот Конечно, окружали, летали солнце. ты в дереве. Bells getting loud, ain't nowhere to hide, got nowhere to go. Put away my pride, tired of feeling low. Even when I'm high, ain't no way to live. Do I wanna die? I don't know. I don't know. Bells getting loud, ain't nowhere to hide, got nowhere to go. Put away my pride, tired of feeling low. Even when I'm high, ain't no way to live. Do I wanna die? I don't know.